Всех приветствую! Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости канала. Сегодня посмотрим такую тему. Да, я не представилась, меня зовут Юлия, я практикующий таролог. Сегодня с вами посмотрим такую тему. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем дело кончится, чем сердце успокоится, все покроет. Такие вопросы сегодня зададим картам. Зарядим карты энергии огня. Чистим. Ну что ж, давайте выкладывать карты. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем дело кончится, чем сердце успокоится, все покроет. Вот такие у нас карты. Стучит — это у нас будущее, не совсем которое на пороге, отдаленное будущее. Получите какой-то подарок, какое-то приятное предложение. Может быть, предложение куда-то сходить, а возможно, у кого-то здесь поездка домой, в родные места. Так как карта у нас ностальгии, то это может быть возвращение домой, например, в родительский дом поездка. Эта карта у нас возвращение в детство. Ну и также говорит о приятных воспоминаниях. Да, родительский дом, как я уже сказала, поездка домой в места, где вы родились. Ну и также подарок, да? Так, гремит. Что гремит, это уже поближе. Будете уходить от чего-то привычного, но то, что изжило себя. Это, например, переход на другое место работы. Здесь нам очень комфортно, мы здесь привыкли, здесь привычный нам коллектив, здесь мы проработали очень много лет, но результатов эта работа уже не приносит. Это уже отжило. Никаких перспектив больше нет. Поэтому, как бы ни было грустно, но придется оставить это здесь и пойти покорять новые горизонты и новые вершины. Это может быть уход из отношений у кого-то. Отношения, которые изжили себя и больше не удовлетворяют. То как бы ни было грустно, да, привычно, грустно уходить, надеялись на то, что человек изменится, но придется уйти, потому что перспектив больше нет. Придется идти к новым берегам, новые вершины покорять. Что-то такое, что в вашей жизни уже отживает свою роль, придется оставить. Но эта карта дарит надежду на лучшее будущее, на лучшие перспективы, на новые, когда вы покоряете новые вершины и новые горизонты, вам открываются и новые возможности. На пороге стоит. Это у нас уже вот-вот перемены на пороге. Помощь от старшей родственницы финансовая, может быть, бабушка или мама помогут финансово, либо вам начальница выпишет премию. Ну, это, в принципе, можете быть вы, такая хозяйственная, практичная женщина, у которой все в порядке с финансами, вы прочно стоите на земле обоими ногами в финансовом плане. Это карта, когда человек ценит себя, ценит свой труд и не собирается делать работу бесплатно или за маленькие деньги, не собирается растрачивать себя попусту. Человек, женщина, которая ценит материальные блага. Но, скорее всего, вам просто от какой-то женщины поступит материальная поддержка, материальная помощь.
Чем дело кончится? Встреча с человеком эмпатичной натуры. Это может быть также ваш друг или ваш любимый человек, который вас выслушает, поможет, даст совет. Здесь карта говорит, прислушайтесь к совету. Вообще, в принципе, не отказывайтесь от совета и возьмите совет у человека, который более компетентен в теме, которая вас интересует. Здесь поддержка словесная, да, какие-то советы, моральная поддержка, успокоение от этого человека. Ну и в принципе здесь все же карта больше дает совет, да, прислушайтесь к мнению авторитетного человека, возьмите совет. Так, ну и что у нас дальше? Чем дело кончится, чем сердце успокоится, что успокоит ваше сердце? Ваше сердце успокоит стабильный и размеренный труд. Это работа, скорее всего, которая дает вам материальную опору, поддержку вашу. Ой, что я сказала? Поддержку вашу. В общем, дает вам поддержку, материальную такую стабильность. По рыцарю Пентаклей это также выдержка, большое терпение, когда у вас много воли к труду, много выдержки и терпения выполнять монотонную, долгую, тяжелую работу. Терпение и труд все перетрут. Девиз этой карты. Здесь вам придется много потрудиться, но на это вам будут даны силы. Вы будете спокойно трудиться, работать, достигать каких-то результатов и при этом сохранять выдержку. Ну и все покроет. Давайте посмотрим итог всего. Вы закончите все свои дела. Все, что намечено, будет исполнено. Вы можете устать. Вот после такой тяжелой монотонной работы, после стольких дел, вы можете просто выгореть, устать и свалиться в такое эмоциональное выгорание. Может быть, даже физически настолько усталость, что я больше не могу. Поэтому давайте сейчас я посмотрю точнее. Да, у вас уже как будто я ничего не хочу. То есть вам делают какие-то предложения, а вы говорите, я уже устала, все, я больше не могу, я хочу отдохнуть. Но здесь опять же десятка, видите, у вас десятки выходят. Это когда достигнут какой-то предел, потолок. Ну, например, у вас на работе достигнут потолок развития, вы уже не развиваетесь, не идете дальше, вам некуда расти, и ни по зарплате, ни по должности некуда расти, нету больше перспектив, достигли своего предела, и вам придется закончить здесь свою деятельность и уйти. Вот по этой карте, по 8 кубков, кстати, тоже это и проигрывается, что вы будете какое-то время работать монотонно, да, работать, продолжать, но в какой-то момент вы просто поймете, что достигли предела, уже нет предела совершенству, уже хочется покорять больше вершин, хочется получать больше денег, хочется расти по карьере, а здесь, на этом месте, вы достигли своего потолка, и расти-то больше некуда. И вот после этого как раз и, ну, вернее, это и сподвигнет идти к новым вершинам. Ну, в общем, дело покроет, когда вы достигли предела, вот достигли предела, и это и покроет все, будет итогом. Все, больше некуда мне расти, я ухожу. Все, я здесь больше работать не хочу. Вот, либо в отношениях, да, мы здесь также говорили про отношения,
То же самое, что весь потенциал уже растрачен, больше нет перспектив в этих отношениях. Также здесь могут проходить отношения по кубкам, да, здесь у нас эмоции, чувства, и десятка кубков тоже у нас говорит о стабильных отношениях, каких-то серьезных, стабильных, таких долгих отношениях. Но если это касается отношений у кого-то, да, может касаться, это отношения, которые достигли своего предела. Уже дальше ни на какой новый уровень перейти невозможно. Они изжили себя. Вот, и поэтому по восьмерке кубков мы будем уходить из этих отношений к новым, искать новые берега, покорять новые горизонты. Давайте посмотрим совет. Совет от карт вам. Просто совет. Что карты скажут вам в целом, вообще в целом, по вашей ситуации? У кого-то это работа, напоминаю, у кого-то это личная жизнь. Давайте каждый загадайте себе, и мы посмотрим совет. Вообще, по совету здесь пустые переживания, вы будете переживать, и карты вам говорят, что оснований для ваших переживаний нет. Вы слишком себя накручиваете, не нужно себя накручивать. Уходите из этих страданий в гармоничное партнерство и в стабильность. Вам карты советуют идти туда, где вам нравится, где вам хорошо. Если мы говорим о работе, да, то принимаем предложения, которые нам поступают. Вот, кстати, по рыцарю кубков это предложение. И вы здесь как будто бы отказываетесь. Все, я устала, я больше не могу, я не верю в то, что где-то у меня может быть больше перспектив, больше шансов на развитие. Я уже ни во что не верю, я уже ничего не хочу. А вот здесь карта говорит, что нет, принимайте предложение и вступайте в какое-то выгодное для вас плодотворное партнерство. Вы этого заслужили по четверке жезлов, вы можете собирать плоды. Вы уже достаточно наработали какую-то базу и уже можете заслуженно идти, например, на какую-то более высокую должность, на другую работу. Вы уже достаточно наработали опыта, чтобы собирать уже лавры. Ну и если это про личную жизнь, то это тоже перестать накручивать себя, искать пути для гармоничного партнерства, гармоничного взаимодействия с человеком и общаться с теми, с кем вам хорошо, с кем вы чувствуете потенциал, с кем вы чувствуете гармонию. То есть общаться только с теми, с кем вам хорошо, с кем вас общение удовлетворяет. Вот. Ну и по четверке жезлов здесь не отказывайтесь от каких-то предложений вам. То есть здесь вообще карта четверка жезлов это у нас карта такого семейного домашнего уюта, тепла. Это как сесть за чашечкой какао под теплым уютным пледом. Вот не отказывайтесь о домашних каких-то посиделках. Вот, кстати, не отказывайтесь приехать домой, в свой родительский дом, в уютное гнездышко. Наберитесь там ресурсов. Не отказывайтесь от предложения, например, приехать в гости к родителям. Дома вы наберетесь сил, восстановите ваш ресурс и будете дальше взаимодействовать уже с социумом более плодотворно. Ну что ж, вот такой у нас сегодня получился расклад. Благодарю вас за внимание. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, какие темы хотели бы еще рассмотреть. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, там для новых подписчиков акции. Ну и
Обращайтесь за личными раскладами по номеру телефона, который указан на экране, в Telegram или WhatsApp. Еще раз благодарю вас за внимание. Всем всего доброго. Пока-пока.